Мне казалось, я помню все это. 41-й, жаркое лето, и мальчишек живых, невредимых, не вернувшихся с фронта родимых. Мне казалось, я помню все это. Лай собак, заключенных и гетто, грязь бараков, надрывные стоны и конвейером эшелоны. И немецкую ругань, и хохот, и стрельбы нескончаемый грохот. Денно-ношно дымящие печи, обреченных поникшие плечи, гололед и замерзшие трупы, хлеб по карточкам, изредка крупы. Без воды, без еды и без света, от рассвета и вновь до рассвета, четко помня, ни шагу назад, выживал, как умел Ленинград. И горела хатынь живою, повязав всех единой судьбою, и кричали от ужаса дети, задыхаясь в объятиях смерти. 26 миллионов погибших, 26 за 5 лет не доживших. Синеглазая девчонка, 9 неполных лет, льется песня нежно-звонко на больничный белый цвет. И под звуков переливы чьи-то братья и отцы вспоминают дом счастливый, просят спеть еще бойцы. Я спою, в ответ девчонка, низко голову склонив, вот пришла нам похоронка, но я верю, папа жив. Может, кто из вас случайно папу где-нибудь встречал? Где-то там, в сторонке дальней, вместе с папой воевал. И как будто виноваты в том, что живы до сих пор. А вдруг отводят все солдаты, а девчонки малый взор. Проглотив слезу украдкой, вновь поет до хрипотцы. И по-взрослому солдаткой кличут девочку бойцы. Бесконечно петь готова песни раненым она, но при этом спросит снова, а в ответ лишь тишина. И однажды, как награда, весь изранен, но живой, папа милый, вот он рядом, я спою тебе, родной. Много нынче в памяти потухло, а живет безделица пустяк, девочка и потерянная кукла на железных скрещенных путях. Над платформой пар от паровоза низко плыл в равнину уходя. Теплый дождь шушукался в березах, но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды, полные внезапной и жестокой, горькой человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто не подал ей игрушки, и толпа, к посадке торопясь, куклу затоптала у теплушки в жидкую, струящуюся грязь. Маленькая смерти не поверит, и разлуки не поймет она. Так хоть этой крохотной потерей дотянулась до нее война. Некуда от странной мысли деться. Это не игрушка, не пустяк.
Это может быть обломок детства на железных скрещенных путях.